Девчоночки, я только что пришла. Шайла! Смотрите, как она наконец мило улеглась. Где сегодня была? Мы с сестрой ходили в Золотое Яблоко. Я для себя его недавно открыла. Почему недавно? Потому что раньше ходила в Летуаль, и что-то только сейчас я поняла, что это какой-то зашквар. Видимо. И сейчас я для себя открыла Золотое Яблоко, и там все так дешево, и там такой большой выбор. И я думаю, почему я раньше туда не ходила. Купила пару вещичек оттуда и забежала кое-куда в секретное свое место. Купила себе букет цветов за 1300 рублей. Там было за 1500 еще больше, но я пошла не за массой, а за красотой. Сейчас буду показывать, что я купила, и расскажу где. Вот такой вот у нас букетик. Сейчас выглядит очень маленький. Я сейчас буду расставлять его по вазам, но в целом очень свежие гвоздички. Посмотрите, какие ножки длинные. Это значит, что я смогу их часто обрезать. Я очищаю все листики, чтобы они у меня не гнили. Все с конца, чтобы у меня вот такой вот чистенький стебелечек был. Воду я меняю каждый день и подрезаю, собственно, каждый день на примерно вот столько, то есть не меньше сантиметра. Кстати, я вам обещала рассказать, где я их покупаю, и пришло время. Господа, с 2020 года я покупаю себе в Москве цветы на Рижском рынке. Не всегда. Иногда, когда мне нет времени туда ехать, я могу в обычном магазине купить себе цветочек. Но самые выгодные цены всегда были на Рижском рынке. Сейчас там такие цены у всех, поэтому если вы хотите, поспешите. Возможно, сейчас начало сезона гвоздик, потому что я их всю зиму нигде не видела. Возможно, поэтому они сейчас стоят дешево. Не знаю. Собственно, у меня и получился вот такой вот букетик. Вот с такой вот ножкой. Это один, вот это второй. Так, у меня тут Дорита хочет погулять, а Шайла сидит и сторожит. И вот жду, когда они в очередной раз познакомятся. Да, скажу, я хочу тоже побегать. Чего вы меня не выпускаете? Девочки, еще раз приветосик. Смотрите, у меня сзади оранжерея красивая какая. Но мы с вами собрались тут сейчас, чтобы посмотреть на то, что я купила в Золотом Яблоке. Во-первых, я люблю гидрогелевые маски. Как я счастлива, наконец, что я сформулировала свое желание и нашла эту маску, потому что я давно хотела сделать масочку, но из-за того, что вокруг были только тканевые, я отказывалась. Вот, так что сегодня я буду делать гидрогелевую масочку и смотреть Моану. Отзыв оставлю в своем телеграм-канале. Шайла! Шайла! Ну-ка не шуми! Спасибо. А мы идем дальше. В конце я скажу, какой вышел чек. Вы меня извините, если будут шумы на заднем плане, это моя неугомонная собака. Я купила вот такую вот сыворотку, она называется Биом от Натуры Сиберика. Честно, вообще ни разу не слышала о ней, не пробовала. Просто купила, потому что она стоит недорого, и мне захотелось посмотреть, насколько она действительно увлажняет. Вот. Третья, последняя покупка на сегодня, это Libridère. Крем для лица увлажняющий. Написано, что он для лица, шеи и области декольте с повышенным содержанием гиалуроновой кислоты для кожи любого типа. Это важно. Вот. Честно, не смотрела даже отзывов, вообще не смотрела, не делала ничего, что я делала обычно. Обычно я все сканирую, смотрю составы, смотрю, какие там вещества, тому подобное. В итоге немножко расстроилась, что пока ехала в метро, увидела, что тут есть комедогенные средства, но они на последнем месте, значит, их минимальное количество. Вот, девчонки, короче, кто им пользовался, пишите, как вам вообще понравилось, потому что я еще не пользовалась, даже не знаю, как он мне подойдет или не подойдет, будет ли от него какой-то эффект или нет. Обязательно проверяйте сроки годности в магазинах, чего я, кстати, не сделала, но сейчас увидела, все нормально, до 2025 года. Что ж, ну и теперь раскрываю сумму от этой покупки. Сегодня, короче, день покупок. Все это стоило 50% скидкой 1063 рубля. 3 продукта за 1000 рублей. Ну вот это ладно, это одноразовая фигня, но
Давайте сократим 2 продукта за 1000 рублей. И это очень приятно. Ну, надеюсь, что они еще и покажут какой-то результат. Давай. Ой, девочки, ребенок тоже хочет вести блог. Да, скажи. Я тоже хочу вести канал на ютубе. У меня тут сережки, Шайла! Доброе утро, девчонки! Сегодня я буду весь день одна. Мой муж уехал на работу, на учебу, потом он будет у родителей ночевать, поэтому сегодня я целые сутки буду одна. Задача на сегодня, конечно же, убрать весь бардак. Сейчас я вам покажу, что у меня тут имеется. Неубранная кровать, мне нужно постирать ковер, собрать диван, все вот это вот тоже убрать. Это был мой завтрак, я смотрела мотивационные видео, как вы можете заметить. В общем-то, вот эту всю красоту мне нужно убрать. Вот, мне очень хочется привести, ну не то чтобы привести свою жизнь в порядок, она у меня в порядке, просто мне хочется более правильно питаться и выглядеть. Ты посмотри на эту малышечку, которая хочет ласки, моя булочка. Сори за мою кухню. Она не самая эстетично красивая, но я просто хочу снять один день из моей жизни, хочу поделиться тем, что я сегодня буду делать, как я буду налаживать свой ритм, как я планирую вообще свои дни. В общем-то, просто хочу такое видео-болталку с экскурсом кратким, что я вообще обычно делаю. Первым делом утром я убираюсь у животных, кормлю их, конечно же, меняю воду цветам, если вдруг цветы у меня есть, подстригаю, конечно, кончики примерно на сантиметр, и потом уже занимаюсь своими делами. Вот. Но сегодня я решила первым делом сначала позавтракать, потому что обычно я не успеваю из-за того, что сразу начинаю убираться. Сегодня у меня такой lazy day. Я начала с завтрака, начала с себя, и вот мне пришла в голову еще идея просто снять, как пройдет сегодняшний день. Так что давайте пройдем его вместе. Воду цветам мы поменяли. Сейчас у меня по плану уже после завтрака, легкого завтрака относительно, прошел примерно час. Вот, так что я планирую заняться йогой. Для этого мне нужно собрать диван, убрать кровать, потому что мне не нравится, когда некрасиво вокруг меня. Так что я сначала быстренько приберусь, а потом уже буду заниматься спортом. Да, девчонки, уборка — это, конечно, отдельный вид спорта. Я последним сейчас, что вы видели, уже почистила пылесос, который сейчас будет мыть за меня полы, потому что на полу безумно грязно. Просто посмотрите, какие тут разводы. Это все оставила Шайлу ложечку, да? Скажи, папа лапы не помыл? Вот этот робот-пылесос. Сейчас я его включаю, и он сразу будет мыть и пылесосить. В общем, он пошел убирать нашу с Денисом комнату, пока он не начал реветь. Хочу вам сказать, что за это время я уберу на кухне то, что сейчас я все вынесла из комнаты, уберу у Дориты, и после этого, наконец, начну заниматься собой. Зашла за штативом, какая красивая чистая комнатка.
Девочки, я сошла с ума, мне безумно жарко. Просто посмотрите, как я вспотела, как будто занималась спортом. В итоге, тут у нас Chocolate, это не реклама, стол убрала. Тут все плюс-минус чисто, посуду мыть сейчас не хочу тратить на это время. Самое главное, на полу убралась, у Дориты убралась, потому что у нее так много было ее горошинок и сена по всему дому, что я чуть-чуть облегчила работу пылесосу, потому что он моет, чтобы там лишней пыли не прилипало. Короче, девчонки, как вы уже поняли, я очень люблю YouTube. Поэтому все тренировки я ищу строго там, ни в каких других ссылках интернета, только на ютубе. Есть огромное большое количество совершенно разных тренировок, поэтому можете выбрать на любой вкус. Я йогой начала заниматься с Ксенией Калм, если вы вдруг такую знаете. Она сейчас резко набрала популярность на канале, по крайней мере, это то, что я наблюдаю. Вот, мне безумно понравился ее подход, то, как она плавно, нежно, мягко это все объясняет. В общем-то, прикольно. Она меня познакомила с йогой. Так что давайте сделаем 10-минутную практику вместе с Ксюшей. Первое, с чего я начинаю, это мягкая разминка. Она помогает мне войти в это состояние расслабления и настроиться на собственный спокойный лад. Я очень люблю йогу именно за то, что она мягко растягивает мои мышцы, она мягко делает меня здоровой, и мне не приходится прикладывать особых усилий, чтобы быть красивой и подтянутой. Боже, девочки, как же хорошо. Сейчас подумаю, чем я хочу заняться. Конечно же, первым делом я пойду умоюсь, приведу себя в порядок, начну уходовый этап за лицом. Простите, у меня окно открыто, поэтому, возможно, есть шум, вот, но мне кажется, в таком настоящем влоге это не важно. Кстати, девчонки, я сейчас сидела, что-то как-то залипла, пока еще не пошла умываться. Хочу вам сказать, я сидела и думала, а чем я хочу заняться, вот не для влога, не для камеры, а для себя. И я уже неделю откладываю мысль записать курс для девушек, который я проходила в 2020 году. У меня есть желание его пройти еще раз. Этот курс соединяет с собой, он обнажает себя настоящую, прям то, какая вы есть, то, как с вами можно, как с вами нельзя, что вы хотите, какие ваши истинные желания. В общем-то, очень полезная вещь для всех девушек и женщин. И я думаю, первый день из курса вставить в этот влог. Потому что я с девчонками в Телеграме уже это обсуждала. Девочки говорят, давай, делай. Вот. Там, конечно, нас пока немного, но если вдруг хотите, присоединяйтесь, я вас с теплотой там приму. Это прям самое такое уютное место, где я делюсь своей жизнью, всем, что у меня происходит. Даже в Инстаграм я уже не выставляю такие личные моменты, как в Телеграме, например. Хочу даже скоро с вами поделиться песней, которую мне подарил Денис на 14 февраля. Я так и не показала ее никому, кроме семьи. Я ревела в тот день минут 20 и не могла никак успокоиться. В общем-то, подарок чудесный. Пишите, если вам интересно. Я, возможно, все-таки выставлю это в Телеграм. Все, Сабулик счастлива. Может гулять, Сабулик. Сабулик может гулять? Ну привет, моя киска. Ну привет, моя киска. Моя сладкая зайка просится ко мне. Да. Понятно. Мадам побежала в окно смотреть. Смотри, кто тут. Вот. Это мы с тобой тут. Ладно, пойдемте ее дрессировать. В общем, смотрите, базовый набор для дрессировки у меня простой. Это щипцы для
ногтей, которые она раньше боялась, сейчас уже нет. Также это намордник, который мы ни разу ей полноценно не надевали, потому что она его раньше не любила. Сейчас мы приучаем, чтобы ей было комфортно, чтобы ей нравилось, чтобы она сама хотела сюда носик свой положить. Вот. Ну и, конечно же, уже остатки, которые остались, это легкие говяжьи, мне кажется, свиное легкое. Вот, но это вкусняшки, которые Шайла просто обожает. Сейчас я покажу, как я ее дрессирую. Сидеть. Да, молодец. Да, молодец. Дай лапу. Да, молодец. Лежать. Да, лежать. Да, молодец, Шайла. Умница. Так, теперь переходим к щипцам. Дай лапу. Да, молодец. Умница. Дай лапу. Дай. Молодец, Шайла, да. Сидеть. Она сейчас захочет сама запихнуть сюда. Видите, какой у нее ажиотаж? Она сюда захочет запихнуть морду, потому что знает, что я ей за эту вкусняшку дам. Да, молодец. Да, молодец. Да, молодец, Шайла. Видите, какая умничка? А мы ее с улицы взяли. Где мячик? Мячик где? В общем, она сейчас принесет мячик, а я наконец пойду монтировать. Что ж, первым делом, это, во-первых, стол Дениса. Я тут его арендую, когда его нет. Я монтирую в CapCut. У меня сейчас с запасом снято много видео, которые я периодически монтирую и параллельно снимаю новые. Поэтому получается так, что уже второй месяц у меня есть контент всегда. Так, девчонки, пока у меня еще грузится шумоподавление на 69%, я уже успела снять рилсик. Сейчас его буду монтировать в CapCut. У меня много-много-много видео сейчас с цветами, и хочу выставить это видео в шортс, посмотрим, сколько наберет. Так что, если ты начинающий блогер, не теряй время даром, все, что у тебя происходит в жизни, снимай, выставляй, показывай. Главное, это интересно упаковать. Что ж, у меня на заднем фоне девчонки, которые рассказывают про корейскую косметику, про всякие увлажнялки. Так удивительно, что мне сейчас 24 года, скоро 25, и я так погружаюсь в тему увлажнения кожи, ухода за собой, как лучше выглядеть, как лучше питаться, что лучше делать, где заниматься, как. Боже, неужели это возраст? Тут Шайлулу бегает, так что вы извините меня за посторонние шумы. Но я, конечно, да, удивлена. Я так вот за собой замечаю вот это вот желание покупать какие-то уходовые средства. Раньше я считала, что это все чистый маркетинг, что кожу ничего так не увлажняет, кроме как вода изнутри. Вот, но, конечно, хватит ходить, я записываю. Конечно, вода лучше всех увлажняет изнутри, но помимо водного баланса внутри, нужно еще и снаружи следить за кожей, потому что когда кожа... Слушайте, все животные начали устраивать дебош мне на заднем плане. Когда мы пьем много воды... блин, я вообще не об этом хотела сказать. Короче, ладно, сбили меня. Просто, знаете, я в шоке, что уже подходит тот самый момент, когда я забочусь о своей коже. Так, девусечки, сори за не самый презентабельный вид, как всегда. Я любительница быть честной, какая есть, такая есть в кадре. Вот, я немножко помонтировала, выставила рилсы, шортсы, вышла в истории. Короче, сделала все важные блогерские дела, и теперь мой живот стал так сильно болеть. Это означает, что нужно покушать. И это означает, что я снова не уследила за режимом. Уже 5 часов. Боже, 5:30, я еще даже не обедала. Вот она обманка света, потому что я привыкла, что зимой светло еще часа в 3, и поэтому я еще не ем. Вот, а вот живот заболел, значит,
точно пора. Сейчас я буду готовить салат с авокадо, помидорами и рукколой. Также на основное блюдо, я думаю, сделаю рыбку и овощи замороженные. Я просто подсела на эту комбинацию. Покажу вам, как я все готовлю. Так, первым делом, конечно, включаю свет. Он, конечно, на видео будет неприятным, желтым, отвратительным, просто омерзительным. Вот, но сейчас я выну... Давайте я так сделаю. Это что, готовим с Джессикой Стояно? Короче, я сейчас выну из морозилки рыбку и овощи. Вот эти вещи мне не нравятся. Мне не нравится такое освещение. Ну ладно. Это детокс-смесь. Тут даже вот все написано. Суточная норма, кстати, овощей. Также на Озон Фреш я беру тунец. Мне безумно нравится. Дениса подсадила. До этого мне говорил, что ему не нравится тунец. Но, девочки, с любовью съест все. С того момента, как Денис купил кокосовое масло, мы готовим только на нем, потому что я узнала, что у него высокая точка дымления, такая же высокая точка, даже больше, есть еще у масла авокадо, но я об этом узнала позже, поэтому мы им не пользуемся. В салат я добавляю обычно оливковое масло, и у нас оливковое масло, кстати, дедушкино, прямо из Италии, поэтому я его называю «желтое золото». Конечно же, я безумно счастлива готовить такие зеленые завтраки, ужины и обеды, но, к сожалению, не всегда это удается, не всегда есть спелые авокадо в магазинах. Но скажу одно, когда я вижу свою зеленую тарелку, я счастлива, потому что на ее приготовление у меня уходит всего лишь 15 минут. Didn't think you wake me with a kiss like this. Wait until the sky was falling, and my breath so every single star had a light. Oh my mind, I never saw it coming.